у нас набор происходит трех городов это северодонецк лисичанск и рубежная первый вопрос который нас интересует это желание молодых людей которые к нам приходят изменения в лучшее нашего государства просто прожил длительное время за границей И то отношение которое там к полиции это не то отношение которое здесь и к милиции и так далее но они как друзья. То есть любая проблема э, все решается и человек водитель он или пешеход или неважно кто он, он ну, просто обращается ему помогают как ну собственно как те же родственники. Хочу сказать, женщины необходимы также, как так как медики. Женщины также умеют водить автомобиль и э, я вам хочу сказать при общении с женским полом женщина полицейский она обязательно необходимо. Сейчас создается новая патрульная полиция города Северодонецк, Лисичанск, Рубежно, и решили подать заявки, попробовать себя в новом подразделении, так как обещают, что будет наше государство. Европейским государством мы хотим служить, защищать и помогать людям. Здесь у нас обстановка более сложная, чем в Киеве, даже совершенно разная, можно так сказать. Но требований каких-то отличающихся абсолютно не будет. У меня есть друзья во Львове и в Ивана Франковске хорошие. Там люди любят свой дом, свой двор, понимаете, никто не плюет, не разрисовывает подъезды, как у нас. То, что происходит здесь, у нас это все равно надо менять, и кто-то это должен делать.